горишь? Это так все интересно. Ну да. А мне еще больше нравится вот этот крокодил. Его тоже снимают. Крокодила? Нет. что целый завод какой-то. Да, вообще. Это тесто катится типа там. Походу. А как они сейчас? Классно. Мне кажется, они... Мне кажется, они руками это делают. Да, нет. Может, кидают. А вон, yeah. да? Вот сюда на Ну, да не контейнер. Как Скорее. Ну да. самый крутой Макдональдс в Америке. Даже круче, чем в России. Написано, что это самая старая пекарня Сан-Франциско. Прям реально? А хочешь отдать вам? Ну, что-нибудь. Одно. Или оно будет стоить очень дорого. как громко. По-моему, а очень дорого. Да, дорогая какая-то пекарня. А тут, кстати, ничего такого пекарни пекарне нет. Это, наверное, другое уже. Да, это да, это да нет. Так дорого. Ну, да. Давайте зайдем посмотрим. что это надо? Русские какие-то. Блин, и там куки наверху едут. Ага, круто. Глянь, есть бред. Охренеть. Ну тут цен нет, меня это пугает. Ой, это наш суп, помнишь? Мы такой суп ели. Да, Пойдем? сейчас нам предстанут. пойдем. Ужас. Секас. И тут это. Такое. А, это вот это фигня. Это продолжение. Это ну а -а -а. дорого, наверное, потому что они типа самые старые, плохое. Потому что они тут Мне в туристическом месте в, таком. В... Ой, какой-то Apple Bee. Apple Bee's. Это Ягодные. Не, знаю, короче, это. Ягод? Нет, это яблочные не пчелы. Не знаю. пчелы яблочные. А, а я не знаю. Тоже как видишь, там люди сидят. Мол... Да, а, ну это просто какой-то большой там кальмар. Да специфичное место. Да, Это целая делегация. Смотри, какой здоровый краб Ага Страх божий а, а, Это его глазки не были? Не знаю Этот поймал